я очень благодарна всех присутствующих. У нас тема улучшения на качества окружающей среды в регионе и в городе Запорожье. Причем э, здесь мы хотим консолидировать силы депутатов, депутатского корпуса городского и областного совета, э, силы науки, общественности и позитивных сил. Обратите внимание, здесь не просто какие-то все подряд э, средства массовой информации, которые, в Запорожье, а те, которые э, освещают э, э, вопрос методологии именно правильно освещает. И реально и в их публикациях видны смысл, что реально эти средства массовой информации хотят тоже улучшение качества окружающей Вот таким вот таким объединением. Мы хотим, с одной стороны, и посоветоваться с вами, с другой стороны, получить поддержку от всех вас для того, чтобы мы создали такую критическую массу сознания, чтобы улучшение качества окружающей среды в нашем регионе пошло как лавина. Вы же знаете, критическая масса сознания, это как ядерная реакция, накопляется, и процесс пошел его очень сильно, сметает все на своем пути, и препятствий уже не видит. Поэтому э, появилась такая идея, и э, благодаря этой идее, вот, Ми зараз здесь і Что Що ми хотіли этом на обозначить? обозначити? Yeah. Я хочу по-перше подякувати всім, хто долучився до стратегії міста Запоріжжя. І власне ця ідея народилася після багато обговорень і намагань донести нашу думку, наші побажання до експертів проміс. Стало зрозуміло, що потрібен такий майданчик для обговорення якихось ну, запорізьких, може не суто запорізьких, але проблем і треба долучатися не лише екологам, не лише громадськості, а депутатському корпусу, слуговим людям, які в Запоріжжі, і о -о, ЗМІ. І от Оце я по-перше хочу подякувати всім, у кого я приїжджала і підписувала це. Нам велика ну, шана і подяка. Там експерт, який робить е, стратегічну екологічну оцінку, він дуже хвалив і сказав, що молодці дуже потужно, і це вже точно не можна пропустити і про ну якось не і побачити. Бачити. Так і оця ідея про щодо консолідації сил, сил вона от народилася саме з цієї стратегії. Я сподіваюся, що мы надали будем вот это то, что впишут, то мы так и створим вот всю неформальную кассюбеду. Для чего мы вот, попросили вас прийти? Во-первых, по экологии вопросы на сессию выносятся практически каждый месяц. Весь этот спектр вопросов, все эти подводные камни, узнать это практически вот одному депутату двоим депутатам это, это очень сложно поэтому сюда приглашены вот профессор Рылский профессор это доктор биологических наук он осветит вопрос по рекам то есть вопрос вопросы на сессии будут такие что мы должны понять для себя и депутатам сообщить как вопрос сырой или не подготовлен или до... необходимо эти вопросы э, отправить э, профессор Задорский э, это, э, он уже химик и технолог он тоже, считайте, что в нашей команде получено добро его как эксперта он сказал при необходимости, пожалуйста э, его можно включать в эту организацию и э, следующий момент э, значит нам необходимо создать какое-то объединение. А какое объединение? Мы вот юридически мы с Ириной думали, думали, но пока не понимали. Но какое-то объединение нам необходимо. Вот четырех э, слоев получается. Депутатский, э, общественность, СМИ и наука. То есть что это будет за объединение, формальное или неформальное, или юридическое объединение, это уже, конечно, на ваш суд. И э, хотелось бы, конечно, чтобы мы в таком э, ракурсе, э, в таком круглый стол у нас был э, раз в месяц, чтобы мы обсуждали вопросы перед сессией, все экологические, и э, проекты решения э, рекомендовали. Э, и потом э, значит, эти проекты решения мы лоббировали бы на сессии. То есть экологические вопросы можно решать, как я вижу, э, э, именно вот через проекты решения. Потому что взывать власть как вот, наш опыт показывает, благоразумие не, не приводит ни к каким результатам. Просто игнор. Игнор и, и больше ничего. Поэтому эффективность нужна, и будем работать вместе. Так, что, ну по регламенту, значит, мы попередние тут, кто, кто запизнился, обновлялось и так. Если какую-то тему нужно раскрыть, то... Ну, а, а як ми можемо ми ж живі організми? Ми ж не труби давати. Тобто, якщо якесь питання потребує обговорень, вірніше розкрити тему, то на виступ дається 5-7 хвилин, а так вільне обговорення теми і прошу до... Переліку питань. Перше, це от давайте все-таки повернемось про створення цього неформального, цього майданчику. Як це має виглядати і чи, може, правда, ми не запросили виконавчу владу. Тут було таке питання, чому виконавчу владу не запросили. Ну, здається, ми їх запросимо наступного разу, коли ми вже утворимо щось міцне і потужний. Ну, все Сегодня у нас такое неформальная встреча, обратно говоря, это больше знаком. Поэтому делать мы как мы часто обсуждаем на сессии, которые проект решений. И я как депутат, я, например, ну, я слабо разговариваю с этой у что есть. И, нужна Я, конечно, через как конечно же, у нас смотрелось лучше, однозначно, но мы не так посмотреть. Сейчас мы с Ивановичем поддерживаем Ивановичу позицию. Сейчас, как мы даже пробиваем. На Но это недостаточно. Люди, как часто боятся видно, мы уже запоростали Мы готовы слышать, слушать, перечислились с вами. Нам не стыдно то, что мы чего-то не знаем. Це нормально так. Ну, я от пропонувала і на ваш розсуд виношу, що ми будемо на таких засіданнях, які перед сесією, за тиждень до сесії, скажімо, це пропозиція, обговорювати питання довкільні і давати громадську оцінку. І не дарма ми запросили ну, вчених, науковців, які можуть дати фахову експертну оцінку якимось проєктам.

а Всех, кто просит, прошу. чтобы не накрыть, потому что у как, Росковосовета, как, у тех, кто значительно больше находится в общественной деятельности, каким образом лучше всего оформить, ну, есть, если сегодня будет принято принципиальное согласие, да, то есть, например, депутаты могут создать, условно, какую-то информационную группу, если да, они будут выступать, не как, то есть, чтобы голос был мощнее, как он лучше? выступать как от трех разных фракций или от четырех, скажем, или какая-то убедная депутата. Теперь, если вот у нас коллектив, каждый из присутствующих здесь, он представляет какую-то или благотворительную организацию, или информатическую объединение. Опять же, как лучше? Сделать 20 запросов от каждого mm -hmm. из нас на городскую власть и единый от ну, созданной там, экологической лиги Запорожья. То есть у меня вопрос, как лучше...